السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat sallallahu alaihi wasallam. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принес послание, цель которого — уверовать в единого и единственного Бога, поклоняться Ему, утверждать единобожие, таухид, и прилагать для этого усилия, а также выполнять права рабов Всевышнего Аллаха, и затем, став единой общиной, уммой, жить друг с другом как братья. Но сегодня, несмотря на утверждение, что мы произносим свидетельство веры, калиму, и верим в ля иляха иляллах Мухаммада Расулюллах, нет достойного для поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник, среди нас есть раскол и нет единства. Наши дела не соответствуют тому учению, которое мы исповедуем. В результате, если мы посмотрим на нынешнее состояние мусульманского мира, то оно крайне тревожно. Хотя у некоторых исламских стран есть природные ресурсы и богатства, несмотря на это, перед лицом мировых держав у них нет ни особого положения, ни особой роли в распространении религии, ни заметных усилий по следованию исламским учениям, которые должны быть. Последствия этого совершенно очевидны, как я уже много раз говорил ранее, чуждые силы пользуются этой ситуацией. Поэтому мусульманским правительствам, политикам и правителям следует вместо того, чтобы преследовать лишь свои личные интересы, приложить усилия к тому, чтобы мы, как исламская нация, миллят, стали единым целым, и для этого мы должны приложить всесторонние усилия. Только когда это произойдет, мы сможем защитить себя от нападок этого мира, только тогда сможем восстановить свое достоинство, и только тогда сможем помешать враждебным исламу силам сеять раскол среди нас. Поэтому нам стоит задуматься над тем, какой порядок установил Всевышний Аллах в это время. Что это за божественный порядок, следуя которому или веря в которое мы сможем избежать этих проблем и стать единой общиной? Этот порядок Всевышнего Аллаха заключается в том, что Он послал Хазрата обетованного Мессию, мир ему, чтобы создать единую общину. Поэтому нам также следует задуматься над этим.
Когда мы будем размышлять об этом, страны исламского мира, мусульмане, задумаются об этом. И только тогда они смогут уберечься от смуты и беспорядков, поднимающихся против них. В любом случае, как мусульмане Ахмади, наши стремления и мольбы заключаются в том, чтобы Всевышний Аллах объединил мусульманскую общину умму и защитил их от тех смут и притеснений, в которых они сегодня пребывают. Я уже давно говорю о положении в мире. Сначала была мысль, что, возможно, только Европа и другие западные страны станут причиной этих обстоятельств. Но они уже стали их причиной. Однако сами исламские страны также стали их причиной. Для этого именно эти западные державы сначала посеяли смуту в исламских странах, а затем, постепенно раздувая эту смуту, распространяли ее из одной страны в другую. Какие у них за этим стоят планы, совершенно очевидно. Они хотят посредством своей силы захватить ресурсы этих стран и использовать их в своих интересах. Хотя у некоторых арабских стран есть богатство, как я уже говорил ранее, но несмотря на это, западные державы держат их под своим контролем. В любом случае, те слова, которые я произносил на протяжении долгого времени перед чужими и перед своими, сегодня мы воочию наблюдаем их результаты. Мы всегда должны помнить, что силы Даджала никогда не хотят видеть нас, мусульман, живущими в мире и покое. Их истинная повестка дня заключается именно в том, чтобы в мусульманском мире постоянно сеялась смута. Силы Даджала всегда обманывали, говоря, что в арабских странах, где есть нефтяные богатства или другие ресурсы, мы заключаем с вами договоры ради установления мира. Но на деле их внутренние планы были иными, и сегодня они раскрылись. Поэтому наша обязанность сегодня особенно склониться перед Всевышним Аллахом в мольбах и молиться за мусульманский мир. В этом сейчас большая нужда. Анализируя нынешнюю войну, происходящую на Ближнем Востоке, мы видим и становится совершенно очевидно, что Америка создала множество военных баз во многих мусульманских странах. Но для чего? Какова причина? Для защиты этих стран? В конце концов, от кого исходила угроза для этих арабских стран? Эти державы сами создали угрозы, а затем сформировали представление о том, что людям угрожает опасность, поэтому для их защиты необходимо создать эти базы. И против того, от кого могла исходить угроза мусульманам, они никогда не используют свою силу или оружие. Либо же мусульман убедили с их стороны: предоставьте нам базы, мы дадим выгоду вашим интересам и торговле. Хотя их истинной целью в этом регионе и этой области было сохранить свое присутствие на прочной основе против их собственных противостоящих сил. Если у арабских стран и была какая-то угроза, то она была создана ими же самими, иначе между ними не было таких угрожающих обстоятельств. В любом случае, они создали эти базы для того, чтобы сохранить свое превосходство в регионе. Они хотели установить свое господство как над неисламским миром, так и над исламским миром.
Иран всегда был для них бельмом на глазу, и из-за различий в вероучении некоторые мусульманские страны также были против них, чем эти державы и воспользовались. Поскольку политика Ирана в отношении Израиля была более жесткой, они сочли целесообразным каким-то образом умиротворить арабские страны и создать там базы, чтобы обеспечить защиту Израиля и сохранить свое присутствие для устрашения Ирана. Это совершенно очевидно, и мы уже видели результат. Из-за этих баз возникла возможность нападения и на арабские страны, что в конечном итоге и произошло, и их экономика была разрушена. Там, где есть нефтяные богатства или туризм, там же происходят и происходили негативные последствия. Этой ситуацией воспользовались и в будущем будут пользоваться те же самые державы, потому что когда идет война и экономика страдает, очевидно, что противостоящая сторона, которая подвергается нападению, также пытается уничтожить базы других. Поскольку у них была война с Ираном, Иран сделал то, что мы наблюдаем сегодня. Он нацелился на американские базы, расположенные в арабских странах, и уничтожил или повредил их. Один арабский журналист только вчера написал, что арабам следует быть осторожными, потому что все эти нападения, которые, как утверждается, совершает Иран, совершает не Иран, а Америка и Израиль, могут совершить их сами. Если даже Иран совершил их раньше, то теперь, воспользовавшись этим, будут совершать они. От некоторых нападений Иран даже отрекся. Он также написал вплоть до того, что, возможно, в один момент Америка и Израиль выйдут из этой войны, и мусульманский мир будет сражаться между собой, чего они и добиваются. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, еще во время войны в Ираке предупреждал, что эта смута будет распространяться по всему миру все дальше и дальше. О, если бы мусульманский мир понял это! Теперь давайте посмотрим. Вместе с войной в Ираке были предприняты попытки распространить нестабильность и в других мусульманских странах. Там была посеяна смута, и с тех пор в других мусульманских странах постоянно возникает нестабильность, чего никто не может отрицать. Мы видим, что в мусульманском мире некоторые мусульманские страны даже воюют друг против друга. Как я уже сказал, эта нестабильность распространяется теми же западными державами, и, по-видимому, нет никакой возможности ее прекратить, если только не будет особого предопределения со стороны Всевышнего Аллаха. Но для этого в любом случае им, мусульманам, придется приложить усилия. Для этого нам, безусловно, следует также молиться, чтобы Всевышний Аллах защитил и сохранил мусульманский мир от этой нестабильности и смуты, и чтобы мусульманский мир и мусульмане стали мирными и жили друг с другом, как братья. Именно этому учит их ислам, а не тому, чтобы они резали друг другу глотки. Итак, это наша задача, и мы уже давно пытаемся предупредить и остеречь как своих, так и чужих от притеснений. Потому что эти притеснения день ото дня только усиливаются. Похоже, что будет масштабная мировая война. Более того, по мнению некоторых западных комментаторов, мировая война уже началась. Я тоже говорю, что она уже началась. Но если даже сейчас мусульманский мир проявит благоразумие, одумается, объединится и сплотится, то он и сейчас еще может уберечься от смут Даджала.
और आपस में भाई भाई बनकर रहें, यही उनकी इस्लामी तालीम है, ना ये कि वो एक दूसरे की गर्दनें काटने वाले हों। बस हमारा यही काम है और हम एक अरसे से ये कोशिश कर रहे हैं Если взглянуть, оценивая состояние мира, то в данный момент опасность очень велика. रोकने के लिए आगाही देनी है, उनको होशियार Как я уже говорил ранее, у каждого свои интересы, и когда возникает крайняя степень эгоизма, тогда человек ни о чем другом не думает, он думает только о себе. बल्कि बाज़ मगरबी तबसरा निगारों के नज़दीक तो आलमी जंग शुरू हो चुकी है। मैं भी ये कहता हूँ कि शुरू Одним словом, мы должны понять, что если мы хотим уменьшить смуту в мире, она не уменьшится только от требования своих прав, но придется также и соблюдать права других. सर जोड़ ले तो वो अब Если мусульманский мир осознает это и скажет своим сторонникам, находящимся в западных и великих державах, что для установления мира вам тоже придется отказаться от некоторых своих прав, вернее, не то, что отказаться от прав, они ведь сами узурпируют права других. Им нужно будет объяснить, что вам тоже придется действовать справедливо, только тогда мы сможем установить мир во всем мире. कि अगर दुनिया में फसाद कम करना है तो ये सिर्फ अपना हक लेने से कम नहीं होगा। दुनिया हक हक बल्कि हक देना भी पड़ेगा। अगर मुसलमान दुनिया Для этого, как я уже говорил, я давно обращал внимание людей. तो में मौजूद अपने हमदर्दों से कहे Те самые люди, которые раньше, слушая мои слова, говорили: «Ты говоришь очень пессимистичные вещи о мире, у тебя негативное представление, что мир вступит в опасную войну». दूसरों के हकूक गसब कर रहे हैं, उन्हें ये Сегодня эти же люди сами начали говорить, что то, что несколько лет назад мы считали невозможным, теперь стало возможным. कायम कर सकते हैं। И वойны уже начались. इसके लिए जैसा कि मैंने कहा, मैं एक अरसे से लोगों को तो जो Их собственные аналитики, находящиеся в Америке и Европе, теперь начинают писать, что мировая война уже началась, как я и говорил ранее, и она будет только расширяться. रखते हो कि दुनिया И до тех пор, пока эти люди будут продолжать попытки достижения своих корыстных интересов, нет никакой возможности уменьшения этой опасности. जिस चीज़ को Когда идет война, ущерб несут обе стороны. वही चीज़ मुमकिन बन गई है और जंगें शुरू हो चुकी हैं। Нынешняя война на Ближнем Востоке, хотя формально считается, что Америка начала ее, напав на Иран, однако Иран ясно предупреждал заранее: если на нас нападут, мы ударим по американским базам в арабских странах, которые они построили с определенной целью, и теперь эту цель реализуют. कोशिशें करते रहेंगे, Иран ясно сказал это. होने का कोई इम्कान नहीं। Затем, когда началась война, по Ирану была нанесена бомбардировка, и города были разрушены и уничтожены, убиты невинные и дети. जो जंग हो रही है, कहने को तो ये जंग अमेरिका ने ईरान पर हमला करके शुरू की है, लेकिन ईरान ने वाज़े तौर पर वार्निंग दी थी पहले कि अगर हम पे हमला हुआ तो अरब ममालिक में अमेरिका के जो अड्डे हैं, जो उन्होंने किसी ख़ास मकसद के लिए बनाए थे और अब वो मकसद हासिल भी कर रहे हैं, हम इन पर हमला करेंगे। ईरान ने वाज़े तौर पर कहा था। फिर जब जंग शुरू हुई तो ईरान Было совершено нападение на резиденцию их духовного лидера, को बर्बाद किया। уничтожены жизни многих членов его семьи. У этих держав было мнение, и они выкрикивали лозунги: «Мы свергнем этот режим, и тогда иранцы обретут свободу». Но какой был эффект? Те, кто был хоть немного в оппозиции, и те теперь встали на их сторону. А тот лидер, которого зовут Хаминеи, обрел статус мученика, и благодаря этому статусу мученика его уважение в народе еще больше возросло. लेकिन इससे क्या असर हुआ, जो Его дети были убиты, уничтожена вся семья. वो भी Так это притеснение, которое произошло, вместо того, чтобы сменить режим, привело к тому, что его честь и уважение еще больше возросли. खामनाई साहब या नाम है जिनका, इनका तो शहादत का मुकाम मिल गया और इस शहादत के मुकाम की वजह से
В любом случае, в качестве ответной реакции Иран нанес удары по тем базам в арабских странах, которые принадлежали западным державам и Америке. Кроме того, есть некоторые места, такие как нефтяные скважины и так далее, где Америка начала угрожать. Если Иран нападет на такой-то нефтяной район Саудовской Аравии, мы сделаем то-то и то-то. А в некоторых местах даже заявляли, что нападение уже совершено, поэтому мы сделаем то или это. На это Иран ясно заявил: мы не нападали на такие места, и у нас нет такого намерения. Это очередная уловка, чтобы создать в сердцах мусульман ненависть против мусульман. Война уже идет, это лишь попытка такими словами еще больше раздуть эту ненависть. И как я ранее прочитал высказывание одного журналиста, он сказал, что, возможно, они сами нанесут ущерб и припишут его Ирану. Как я уже говорил, в таких обстоятельствах мусульманский мир должен действовать очень обдуманно. Но мы, мусульмане Ахмади, несмотря на то, что испытываем боль, бессильны что-либо сделать, кроме как предостеречь их, молиться за них и пытаться объяснить, что все происходящее неправильно. Если мусульманские правительства одумаются, даже сейчас, и будут руководствоваться не только национальными интересами, но и интересами мусульманской уммы, и не совершать никакого предательства, то и сейчас можно в некоторой степени спастись. Есть арабские страны на Ближнем Востоке, хотя у некоторых из них есть нефтяные богатства, но нет ни обороноспособности, ни развитой промышленности. Только за счет нефтяных богатств или развития туризма в некоторых местах прогресса не достичь. Их полная зависимость от западного мира и западных держав, как я уже сказал, именно этой их слабостью воспользовались западные державы и создали там свои базы. Затем, когда началась война против Ирана, Иран тоже начал наносить удары по арабским странам. Он наносил удары не по арабским странам, как таковым, а по американским базам, но теперь арабам внушается мысль, что на них напали. Как очевидно, теперь эта война приняла ужасающий оборот. Со стороны Ирана запускаются ракеты. Для их перехвата американцы, конечно, создали свою систему обороны. Но аналитики теперь пишут, что если Иран запускает ракету стоимостью $50 тысяч, то расходы на ее уничтожение, то есть ракеты, которые их сбивают, составляют несколько миллионов долларов. Некоторые аналитики пишут, что с экономической точки зрения ущерб несет Америка. Но это лишь одно предположение. Эти державы всегда все просчитывают и оценивают полностью. У них все это определено, и я не думаю, что эти державы когда-либо понесут этот ущерб сами. Скорее, они будут взимать эти суммы с самих арабских стран под предлогом «мы защищаем вас». С одной стороны, их нефтяные скважины закрываются, растет инфляция, снижается добыча нефти. С другой стороны, им придется покрывать и этот ущерб, из-за чего их резервы сильно сократятся или исчезнут. В конечном итоге, экономике арабского мира будет нанесен огромный ущерб. Хотя западный мир или великие державы тоже понесут ущерб, но самый большой ущерб понесут арабы, и сейчас они должны осознать это. Теперь мы видим, что нынешний президент Америки
фактически реализует политику своих предшественников. Это не только политика нынешнего правительства, но всегда была их политикой захватывать силы и ресурсы там, где захочется, а затем под каким-нибудь предлогом пытаться оправдать это, выдумывая ту или иную причину. Более того, нынешний вице-президент Америки дошел до того, что заявил: «Если такая-то страна не присоединится к нам, мы силой захватим ее ресурсы и заставим присоединиться». На страны, которые не участвуют в войне, накладывались ограничения, вводили санкции. На днях премьер-министр Испании проявил смелость и заявил, что мы не будем участниками этой войны и не предоставим свои базы. Ему пригрозили, что Америка разорвет торговые отношения с Испанией. Вот так, путем запугивания и попыток навредить неправедными методами, страны и людей принуждают присоединиться к ним. В такой ситуации справедливости нигде не осталось. А когда нет справедливости, приходит разруха, и возникают те опасные последствия, которые мы наблюдаем. Более того, возникнут еще более опасные и ужасные последствия. На днях в Европейском парламенте одна из его членов, испанка, открыто заявила: в войнах, которые вела Америка, женщины не обретали свободу. Она была женщиной и подняла женский вопрос, потому что утверждение американцев, что они борются за свободу иранских женщин, это все ложь, и от этого иранская женщина никогда не обретет свободу. Америка никогда не воевала за свободу какой-либо женщины и никогда не добивалась успеха в даровании им свободы. В любом случае, суть в том, что хотя у Америки и раньше была до некоторой степени монополия в этих странах, теперь, открыто включив в это Израиль, эту монополию усиливают. Арабские и исламские страны не понимают, что силой, запугиванием, неправедными методами и уловками Даджала нас затягивают в такое положение, где мы воюем против своей же мусульманской страны. Мусульман натравливают на мусульман. В любом случае, Россия и Китай тоже создают свой блок. Очевидно, что блоки, которые сейчас формируются, будут расти, расширяться и укрепляться в будущем. Исламский мир останется полем битвы, потому что у них есть ресурсы, которые эти люди хотят захватить. О, если бы мусульмане поняли это и образумились! Теперь они, то есть Америка и ее союзники, говорят, что напали на Иран, потому что у него было такое-то намерение. Если бы он сделал то-то, произошло бы то-то. Если бы он создал атомную бомбу, случилось бы то-то. То есть просто создав предположение, начали войну. Если бы было бы так, случилось бы это. Это чистой воды произвол. Теперь даже их собственные западные аналитики начали говорить, что уничтожить Иран или воевать с ним не так легко, как они думали. Иран большая, обширная и растянутая страна. У них есть силы, и эта война может затянуться. Хотя ее последствия скажутся на экономике всего мира, но на мусульманский мир это повлияет сильнее всего. Однако самое главное и прискорбное заключается в том, что в этой войне мусульмане проливают кровь мусульман. В любом случае, мусульмане должны страшиться наказания Всевышнего Аллаха. Убиты сотни детей, сотни невинных. Если посмотреть на западные страны, их колумнисты уже начали писать: если произойдет нападение на Израиль или Америку, или любую другую западную страну, и погибнет несколько наших детей, в газетах напишут колонку за колонкой и продолжают писать много дней подряд. Но здесь, разбомбив школу, убили сотни детей, и никто не произнес ни слова. Раньше такое творили в Палестине, а теперь то же самое происходит и в Иране. Создается впечатление, что для них жизнь мусульман не имеет никакой ценности.
बहुत ज़्यादा होगा। मगर फिर सबसे बड़ी और अफसोसनाक बात यह है कि इसमें मुसलमान ही मुसलमान का खून बहा रहा है। बहरहाल मुसलमानों को अल्लाह ताला के अज़ाब से डरना चाहिए। सैकड़ों बच्चे मार दिए, सैकड़ों मासूम मार दिए। अगर मगरबी ममालिक की तरफ देखें, В любом случае, пусть Всевышний Аллах дарует мусульманам разум, чтобы они действовали с умом, अमेरिका में пытались решать проблемы, собираясь вместе. चंद बच्चे मारे जाएं, Поскольку они заявляют о единобожии, они должны быть едины ради утверждения единобожия. Нет никакой необходимости создавать ссоры простыми обвинениями, говоря, что, мол, из-за убеждений такого-то растут конфликты. Иногда конфликты действительно растут из-за разногласий в убеждении, и это обычное дело, можно найти любую причину. Раздоры среди мусульман происходят и по этой причине, хотя посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был настолько осторожен и полон сострадания, что когда сподвижники иногда говорили при нем «такой-то человек лицемер», он отвечал: «Пока он произносит «ля иляха илля-Аллах», я ничего не могу сказать о нем, и вы тоже не называйте его лицемером». Так что ссориться по пустякам значит, по сути, вредить самим себе. Пусть Всевышний Аллах дарует мусульманскому миру разум, пусть они и сейчас поймут и не выступают против Ирана только из-за разногласий и в убеждениях. Ислам пришел для утверждения единобожия. Поэтому нужно стремиться к этому. Не следует считать великие державы своими богами, потому что вечная сила принадлежит только Всевышнему Аллаху. मुनाफिक है। तो आपने फरमाया जब तक वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है मैं उसे कुछ नहीं कह सकता। Если эти великие державы считать всем, то они одну за другой захватят все исламские страны, и эти видимые правительства тоже исчезнут. अल्लाह ताला मुसलमान दुनिया को Так что время еще есть, нужно одуматься, обратиться к Всевышнему Аллаху. सिर्फ अकायद की Эти мирские люди разрушили покой и безопасность мира, и особенно мусульманского мира, и будут разрушать его впредь. क़याम के लिए आया। इसलिए इसकी कोशिश करनी चाहिए बड़ी ताकतों को अपना खुदा ना समझें, क्योंकि हमेशा रहने वाली ताकत सिर्फ खुदा ताला की है। अगर इन बड़ी ताकतों को ही सब कुछ समझ लिया तो फिर ये लोग एक एक करके तमाम इस्लामी दुनिया पर कब्जा कर लेंगे और ये जो ज़ाहिरी हुकूमतें हैं ये भी ख़त्म हो जाएंगी। बस अब भी वक्त है, होश करने की ज़रूरत है। खुदा ताला की तरफ झुकें। इन दुनियादारों ने दुनिया का अमन सुकून और ख़ास तौर पर मुस्लिम दुनिया का अमन सुकून बर्बाद किया है और आइंदा भी करेंगे। कुरान करीम में अल्लाह ताला मुसलमानों को हिदायत देते हुए फरमाता है В священном Коране Всевышний Аллах, наставляя мусульман, изрекает: मिनल मोमिनीन इक़्ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा फ़इन बग़त इहदाहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलु अल्लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़अत फ़अस्लिहू बैनहुमा बिल अदल वअक़सितू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन। कि अगर मोमिनों के दो गिरोह आपस में लड़ पड़ें तो इन दोनों में सुलह करा दो। «И если две группы из верующих вступают в сражение между собой, то примирите их. Но если одна из них притесняет другую, то сражайтесь с той, которая притесняет, пока не вернется она к повелению Аллаха. Если же она вернется, то примирите их по справедливости и будьте беспристрастны. Воистину Аллах любит беспристрастно справедливых». बस ये वो नक्शा है, ये वो नुक्ता है जो गो के Одним словом, это тот план, тот принцип, который, хотя и крайне важен для мира во всем мире, но мусульманский мир особенно должен следовать ему, потому что Всевышний Аллах дал им это ясное указание в Священном Коране. अदल और इंसाफ के तकादे पूरे करें। Итак, выполняйте требования справедливости и беспристрастия, и пусть Организация исламских стран, например, ОИК, также сыграет в этом свою роль. सुलह करवाते वक्त Также должно быть ясно, что при примирении не следует руководствоваться личными интересами, а нужно решать основную проблему. Каковы ее причины? А причины те, которые мы ясно видим. Силы Даджала хотят стравить нас друг с другом. मुत्तहिदा यूएन
Организация Объединенных Наций, ООН и подобные ей структуры также не сыграли никакой положительной роли. Более того, теперь даже сами эти люди начинают выступать против нее. Так что если мы, возвысившись над личными и национальными интересами, будем делать это, только тогда мы сможем спастись. В противном же случае мы попадем в объятия этих сил Даджала. Поэтому всем мусульманским странам необходимо собраться вместе и сообща решать проблемы. Подобно этому Всевышний Аллах также в этом аяте изрекает: «Ведь верующие – братья, поэтому примиряйте двух братьев. Поэтому примиряйте двух братьев ваших и бойтесь Аллаха, чтобы были вы помилованы». Связь между верующими только братская. Итак, если между двумя вашими братьями произойдет ссора, примиряйте их и будьте богобоязненны перед Аллахом, чтобы вы были помилованы. Если среди мусульман и возникают разногласия, как, например, говорят о разногласиях между Ираном и некоторыми арабскими странами, или если есть разногласия в других мусульманских странах, им следует помнить, что их истинная связь друг с другом – это исламское братство. Мелкие ссоры не должны становиться причиной разрыва этого исламского братства. И мусульманские страны должны обратить на это особое внимание. Иначе, как я уже говорил, враждебные исламу силы воспользуются этим. Одним словом, арабским странам и правительству Ирана следует найти мирное решение. Китай и некоторые другие страны, включая Пакистан, предложили сыграть свою роль в установлении мира. О, если бы мусульманский мир понял это! Пусть Всевышний Аллах дарует разум. В любом случае, наша задача молиться, особенно за мусульманский мир и невинных людей. В месяц Рамадан уделяйте внимание не только личным молитвам, но и молитесь за всю мусульманскую умму, общину. Пусть Всевышний Аллах дарует им разум, чтобы в мире, и особенно в мусульманском мире, мог установиться мир, чтобы мусульманин не резал горло мусульманину. Эти люди, которые, сражаясь друг с другом, неправедным способом убивают друг друга, своими действиями навлекают на себя гнев Всевышнего Аллаха. Такие люди понесут урон не только в этом мире, но и в мире будущем. Поэтому необходимо обратить особое внимание на это, и для этого нам особенно нужны молитвы. Пусть Всевышний Аллах удостоит нас возможности молиться в истинном духе. Сегодня я также совершу несколько погребальных молитв в отсутствии покойного Джаназагай по некоторым усопшим. Первое упоминание об уважаемой Сахибзаде Аматуль Джамиль Сахибе, которая была самой младшей дочерью Хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и супругой покойного Насира Мухаммада Сияла Сахиба. Она была снохой Чодри Фатх Мухаммада Сияла Сахиба, который также был миссионером в Англии. Недавно она скончалась в возрасте около 89 лет. Инна лиляхи ва инна ляхи раджун. Поистине мы принадлежим Аллаху и к Нему возвращаемся. Покойна была Мусией. Она была младшей дочерью Хазрат Саиды Марьям Бегум Сахибы, известной как Умму Тахир, и была самой младшей среди детей Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах. Ее никах, обряд бракосочетания, провел Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в 1955 году. Так как Хазрат обетованный реформатор был болен, он, лежа в постели, произнес проповедь бракосочетания и велел вознести мольбу. На церемонии присутствовало несколько домочадцев. Пишущий биограф отметил, что на протяжении всей этой церемонии Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, пребывал в особом состоянии. Затем в 1956 году Хазрат обетованный реформатор сам провел их свадьбу и с мольбой проводил их как молодоженов. У них 4 детей. Их старший сын Заир Мустафа был отдан ими на воспитание своей сестре Сахибзади Аматуль Каюм Сахибе, которая растила его с детства. Дочь Ясмин Малик проживает в Канаде. Садия Ахмад живет здесь, в Великобритании. Суфия Ахмад в Рабве. Она супруга Назира Хидмати Дервишан Мирзы
Самада Ахмад Сахиба. करम नासिर मोहम्मद सियाल साहब वक्फे ज़िंदगी थे। Покойный Насир Мухаммад Сиял Сахиб был в вакфе зиндаги, посвятившим свою жизнь делу служения религии. Когда Хазрат Обетованный Реформатор начал исследовательский проект Фазли Умар, он привлек его к исследованиям. После того, как проект был закрыт, община разрешила ему заниматься своими делами. Его дочь Суфия пишет, что она заботилась о бедных. Мне также писали люди, что она заботилась о нас и старалась удовлетворить наши нужды. С ней связаны некоторые случаи из детства и некоторые сны, связанные с Хазратом Обетованным Реформатором, в которых упоминается и она. В связи с упоминанием о ней всплывает и немного старой истории. Один семейный случай, который она сама рассказала, показывает принципиальность Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, и то, насколько он заботился об уважении служителей общины. Кто-то чистил обувь Хазрата Обетованного Реформатора, которая стояла снаружи. Она тоже поставила туда свою обувь. Хазрат Обетованный Реформатор, взяв обувь, принес ее и спросил: «Чья это обувь?» Короче говоря, он был сердит, никто не отвечал. В конце концов он сказал: «Хорошо, скажите, чья она, я ничего не скажу». Тогда она сказала, хотя она была его любимицей, что это ее обувь. Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «Впредь, если ты не можешь почистить ее сама, отдавай ее мне, но не заставляй служителей общины чистить ее». Одним словом, она была щедрой на подаяние, садака, и заботилась о бедных. Говорят, что когда просмотрели ее старые счета и записи в книгах, там было четко записано множество расходов на помощь бедным, которые она регулярно выплачивала. Когда ей было 7 лет, скончалась ее мать, Хазрат Марьям Сахиба, Тахир Сахиба. Хазрат Обетованный Реформатор писал: «Когда мы с телом покойной прибыли к дому шейха Башира Ахмада Сахиба, я увидел, что маленькая девочка Аматуль Джамиль, которая была моей и его, шейха Башира Ахмада, большой любимицей, всего 7 лет от роду, плачет, громко причитая: «О, мама! О, мама!» Я подошел к этой девочке и сказал ей: «Джами», мы звали ее ласково Джами, говорит Хазрат Обетованный Реформатор. Я сказал ей: «Мама ушла к Богу, там ей будет больше покоя, и такова была воля Аллаха, чтобы она теперь отправилась туда. Посмотри, посланник Аллаха, мир ему, благословение Аллаха, умер, твой дедушка, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, умер. Разве твоя мама была выше их?» Затем Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «Милость моего Бога да не покинет эту девочку ни на минуту». После этой моей фразы она больше никогда не кричала из-за матери, и, услышав эту фразу, совершенно замолкла. Более того, на следующий день, во время похорон, когда ее старшая сестра от потрясения вскрикнула и упала в обморок, моя Джами подошла к моей младшей жене, Марьям Садике, и начала говорить ей: «Младшая апа», дети называли Хазрат Марьям Садику Сахибу младшая апа, «Баджан, старшая сестра, какая сумасшедшая! А Баджан, папа, говорит, что в смерти мамы была воля Аллаха, и она все равно плачет». Затем Хазрат Обетованный Реформатор сказал: «О мой Бог! О мой Бог! Та маленькая девочка, которая ради твоего довольства не горевала по смерти своей матери, неужели ты не защитишь ее от всякой печали в будущем мире?» Затем он вознес мольбу за Хазрат Марьям Садику Сахибу и за Хазрат Тахир Сахибу со словами: «О мой милосердный Бог! Иметь такую надежду на Тебя – это право Твоих рабов, и исполнение этой надежды достойно Тебя». Одним словом, она регулярно платила чанду взносы и еще при жизни полностью оплатила свою чанду за имущество. Доля имущества, все свои расчеты у нее были заранее четко оформлены. Когда умирали соседи, она регулярно отправляла еду в их дома и всегда говорила приходящим и уходящим, она и мне много раз говорила: «Молитесь, чтобы мой конец был благой». Ее внучка Нусрат рассказывает: бабушка готовилась и садилась
задолго до времени молитвы и с большим нетерпением ожидала ее, возносила долгие-долгие мольбы. Более того, у нее был составлен список людей, за которых нужно молиться. Она говорит: «В детстве, когда я была маленькой, я пугалась, слушая долгие слезные молитвы своей бабушки, но она в любом случае молилась из-за тех людей». Хазрат Хади Али Сахиб написал, как я уже говорил, с ней связаны некоторые старые воспоминания и случаи, а также некоторые видения Хазрата Обетованного Реформатора. В любом случае, Хазрат Хади Али Сахиб говорит, что она рассказывала ему: «Однажды я ехала на машине вместе с вторым халифом обетованного Мессии и сидела с ним на заднем сидении». Она говорит: «Я увидела, что Хазрат Обетованный Реформатор что-то считает на пальцах. Я спросила: Абаджан, что вы считаете?» Хузур ответил: «Я прикидываю количество наших миссионеров во всех странах мира, и мне нужно как минимум сколько-то сотен тысяч миссионеров по всему миру. Только тогда мы сможем донести истинный ислам до всего мира». Это отражает стремление Хазрата Обетованного Реформатора, и есть некоторые его повествования об этом. Также есть одно видение Хазрата Обетованного Реформатора, и поскольку оно связано с ней, Аматуль Джамиль, я расскажу о нем. Это видение от июня 1948 года. Он сказал: «В июне я был в Насирабаде, провинции Синд. Там я увидел очень высокий белый минарет, похожий по форме на минарет в Кадиане. На балконе над нижним ярусом у двери сидит моя дочь Аматуль Джамиль, совершенно беззаботно свесив ноги с балкона. В этот момент мой взгляд упал на минарет, и я увидел, что из самого верхнего яруса минарета, то есть из двери яруса над ней, огромная змея длиной в несколько футов и толщиной в 1,5 фута, зеленого цвета, высунула голову и направляется вниз к нижнему ярусу. И так как она спустилась оттуда, я излагаю кратко, описание довольно длинное. В конце концов, она добралась до яруса над самым нижним и повернулась к крыше нижнего яруса. В это время, говорит Хазрат Обетованный Реформатор, у меня в сердце возникла мысль: Аматуль Джамиль сидит на балконе у двери, как бы змея, повернувшись, не укусила ее. И в то же время я боюсь, что если девочка пошевелится, то упадет и поранится. Тогда я с великим смирением начал возносить мольбу перед Всевышним Аллахом. У меня сохранилась эта фраза: «О наш Аллах, защити ее ради меня, ради Ахмадийской общины и ради ее гураба, бедных или путников, от этой напасти». Хазрат Обетованный Реформатор пишет: на арабском языке гураба означает путников, а на урду — бедных. Аллах лучше знает, использован ли здесь урду или арабский смысл, и в этом есть указание и на путников. Он говорит: «Я продолжал эту мольбу и увидел, что Аматуль Джамиль сама, почувствовав опасность, начала отодвигаться от балкона. Отодвигаясь и отодвигаясь, она переместилась на несколько ярдов в сторону от двери. В этот момент змея, спустившись с той двери, повернулась в сторону Джамиль, но поскольку та была уже далеко, не стала ее преследовать и начала спускаться на землю». Он пишет: «Это видение, по-видимому, очень благословенно для девочки, потому что в нем есть мольба, дуа. Она станет источником прохлады для моих глаз, а также будет полезна для общины и для бедных путников. Аллах знает лучшее». Есть и некоторые другие видения Хазрата Обетованного Реформатора, в которых упоминается она. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Второй покойный доктор Рашид Ахмад хан Сахиб, который был сыном уважаемого Низамуддина Сахиба из Голландии. На днях он скончался в возрасте 91 года, инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Поистине мы принадлежим Аллаху и к Нему возвращаемся. По милости Аллаха он был муси, завещавшим часть имущества, и у него остались 4 детей и 4 дочери.
Отец доктора Рашида Сахиба, Низамуддин Сахиб, был младшим братом доктора Фатхиддин Сахиба, бывшего амира главы общины провинции Сархат. И именно через него в их семью пришел Ахмадият. В 1905 году Хазрат Обетованный Мессия мир ему произносил речь в Лудхияне. В то время Фатхиддин Сахиб учился в школе. Учителя школы строго запретили ученикам ходить слушать его речь, говоря: «Он колдун и загипнотизирует вас». Муллы всегда возводили на пророков те же обвинения, что и на Хазрата Обетованного Мессию мир ему. В любом случае, Фатхиддин Сахиб отправился слушать речь Хазрата Обетованного Мессии мир ему и, увидев его лицо, в столь юном возрасте убедился в его истинности. Впоследствии, завершив образование, в 1914 году, во времена Хазрата первого халифа Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, он принес свой обет верности. Покойный Рашид Сахиб также был человеком очень благородного нрава, с прекрасным характером, общительным, богобоязненным, поддерживающим родственные связи, готовым терпеть ради этого неудобства. Он был очень бесстрашным и храбрым, был страстным приверженцем халифата и всегда был готов к любой жертве. Он заботился о бедных, помогал нуждающимся и делал это, никому не рассказывая. Он также ходил поручаться за многих новообращенных, против которых оппоненты фабриковали ложные обвинения. Также он был участником батальона «Фуркан». Ему также выпала честь быть направленным вместе со своим тестем Аббас-ханом Сахибом и своим братом Манзуром Сахибом, Хазратом вторым халифом, да будет доволен им Аллах, в различные районы провинции Сархат в рамках инициативы Вакфи Джадид «Новое посвящение». Им была поручена задача восстановить связь со старыми ахмадийскими семьями и вести работу по проповедованию, распространению веры. И они выполнили эту работу с большим энтузиазмом и в прекрасном стиле. У него была большая страсть к проповедованию, распространению веры. У него был один друг, Даулат хан Сахиб, который принес обет верности в результате проповедования покойного. Из-за этого против него, Рашида Ахмад хана, тоже было возбуждено судебное дело, и он был арестован. Никто не вызывался поручиться за него, залоги не принимались. Тогда Рашид Сахиб сам вместе со своим зятем отправился туда. Там было шествие мул численностью 5000 человек, они начали забрасывать их камнями. Камень попал в голову его зятя, тот упал, и они продолжили его избивать. В конце концов, его зять обрел там мученическую смерть. Полиция, согласно своему обычаю, которому следуют эти шайтаны, они считают, что совершают богоугодное дело, тоже начала пинать тело, чтобы получить в кавычках награду. В любом случае, они избили и его, Рашида Сахиба, сломали почти все кости его тела. На нем было множество ран, позже я сам видел их следы, на лице были следы, руки и так далее были искривлены, они срослись криво из-за этих травм. Но Всевышний Аллах спас его. Избив до полусмерти, они оставили его, думая, что он мертв. Позже полиция увезла его тело. Когда они приблизились к больнице, он сказал: «Я жив, доставьте меня в такое-то место». Врачи осмотрели его и тоже были удивлены, как он мог остаться жив. В любом случае, Всевышнему Аллаху было угодно сохранить ему жизнь. После этого он прожил еще более 30 лет, несмотря на эти травмы, и оставался очень активным. Он сказал полиции: «Доставьте меня в Пешавар». Хотя полиция была враждебна и доставить его было трудно, но бывает и так, что некоторым людям помогает дача взятки полиции, деньги решают дело. Он сказал: «Возьмите ту сумму, которую вы хотите взять с меня, и доставьте меня». Полицейский офицер согласился и доставил его в Пешавар. Затем он приехал в Рабву, прошел лечение, и по милости Всевышнего Аллаха ему была дарована новая жизнь. С одной стороны, его везли в морг, а с другой Всевышний Аллах сохранил ему жизнь еще на 30 лет, и он оставался очень активным. Он также жил в Голландии и продолжал там заниматься делами общины. В 1974 году враги наставили на него пистолет, и тогда он проявил большое мужество. Когда муллы сказали ему: «Читай калиму, стань мусульманином», он ответил: «Ля иляха иляллах Мухаммаду Расулюллах». Я читаю это и так, в этом и заключается моя вера. Как еще мне стать мусульманином?
Они сказали: «Нет, ругай Мирзу Сахиба». Он ответил: «Я не буду ругаться, это не ислам». 74 में भी इन पे दुश्मनों ने प्रस्ताव Затем он сказал: «Я тот, кто читает дуруд, благословение пророку, и следует учению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я не могу совершать подобные поступки». Затем он рассказал им случай из жизни сподвижника. Когда весть о мученической смерти пророка, мир ему и благословение Аллаха, в битве при Ухуде распространилась, один сподвижник сказал: «Между мной и раем только один финик». Поднял его и отбросил в сторону, а сам в одиночку атаковал врага, а его тело было разорвано на части. Он говорит: «Я рассказал им этот случай и сказал: между мной и вами даже нет финика, потому что вы приставили пистолет к моей груди. Нажимайте на спусковой крючок и убивайте меня, но я не буду делать того, что вы говорите, ругать обетованного Мессии, мир ему». Он проявил огромную храбрость. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его, возвысит его степени в раю и удостоит его детей возможности творить добрые деяния. तो ये वाक़या कहते हैं, मैंने उनको सुनाया और मैंने कहा कि मेरे और तुम्हारे दरमियान ये तो खजूर भी हायल नहीं, हवा भी हायल नहीं, क्योंकि तुमने मेरे सीने पे बंदूक रखी हुई है, तुम दबा दो और शहीद कर दो, लेकिन मैं ये बातें नहीं करूँगा जो तुम कहते हो कि मसीह को गालियाँ दो। Третья покойная, уважаемая Зайнаб Биби Сахиба, супруга покойного Башира Ахмада Сахиба, бывшего президента Садра общины и имама мечети в Чак 275 Картарпур. Она также скончалась на днях в возрасте 85 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Поистине мы принадлежим Аллаху и к Нему возвращаемся. 275 करतारपुर की एहलिया थी, ये भी गुज़श्ता दिनों 85 साल की उम्र में उनकी वफ़ात हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला के फजल से मूसिया थी। По милости Аллаха она была мусией, завещавшей часть имущества. Ее отцом был Али Мухаммад Сахиб, служитель мечети Дар-уз-Зикр в Фейсалабаде. अली मोहम्मद साहब बड़ी दुआ गो, तहज्जुद गुजार, नमाज़ों को पाबंद, Она была очень набожной женщиной, совершала молитву тахаджуд, строго соблюдала молитвы, ежедневно читала священный Коран, была гостеприимной, питала глубокую преданность халифату и обладала благородным нравом. Она также помогала бедным людям и очень регулярно слушала пятничную проповедь хутбу, собирая для этого домочадцев. Из оставшихся родственников у нее 3 сыновей и 4 дочери. ताहिर अहमद सफ़ी साहब वो मुबल्लिग़ सिलसिला हैं लुसाका ज़ाम्बिया में, और वहाँ नहीं, इनकी बेटी अब्दुल रशीद साहब Ее зять Тахир Ахмад Сайфи Сахиб, миссионер общины Мубалик в Лусаке, Замбия. लुसाका में हैं आजकल, और लुसाका में ही थी जब इनकी वफ़ात हुई है, तो वो बेटी А ее дочь Аматур Рашид Сахиба, супруга миссионера общины, также сейчас находится в Лусаке. Когда скончалась ее мать, она тоже не смогла присутствовать на похоронах. Пусть Всевышний Аллах дарует ей терпение, простит и помилует покойную. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر